60 тысяч пробег. 60 тысяч рекомендовал. Вообще ни капли масла не ест. Не особо. Из-за этого так происходит. А там не видно? Приезжали, меняли это. Надо посмотреть, что там с помпой, блядь. Там вот так все. Да, вот если взять вот суммарно все и посчитать, неделю может. Честно не помню. Ну, а это что, ОСАГО? Я говорю, нет.